Сегодня 30 декабря 2025 года. Итак, наступила настоящая зима. Минус 4-5 градусов. Легкий, почти незаметный снежок. Но ветер, его практически нет. Может быть, чуть-чуть восточный. Все запорошило снегом. Да, и никто еще не убирает. Техника не доехала. Так что ждали и дождались. Ну и похоже, что на Новый год будет прекрасная зимняя настоящая погода. Но в этот вторник всем хорошего предновогоднего настроения.